Так, ну сняли пыльник. Вот, и определили, что это не тяга, а люфт рулевой рейки. Вот, это не тяга. Тяга вон крепко стоит. Вот тебе и диагносты. Ну, короче, я смазал сейчас смазкой шрус этот кулачок на рулевой тяге. Ну и дальше на реечке тоже немножко смазал. Сейчас надену назад пыльник и буду регулировать рейку. Сейчас покажу, как это делается. Вот рулевая рейка. Вот есть здесь два болтика. Вот этот болтик и вот этот. Так вот этим болтом люфт этот и убирается. Вставляешь вот такой вот ключ торцевой, тонкостенный. И крутишь по часовой стрелке. Закручиваешь. И этот люфт убирается в рулевой рейке.